Почему мы уехали? Если я уеду, то кто останется здесь работать, чтобы жизнь стала лучше? Я сознательно вспомнил эту дискуссию сегодня, 24 августа, когда все без исключения украинцев празднуют День независимости. Многие граждане Украины разные отношения к этому празднику. Лично для меня это не просто воспоминание про борьбу за независимость за прошедшие годы, но серьезно стимул и дальше бороться за независимую Украину. Как сказал один из политиков недавно, наша независимость, независимость, очень зависима. Да, мы зависимы от бесконечной политической красной внутри страны. Мы зависимы от кредитов международных финансовых организаций. Мы зависимы от цен на ресурсы. И как следствие государства. от политических прикатей соседних государств. Много чего мы зависим. Тем не менее, лично у меня есть уверенность в том, что мы именно те люди, которые живут и работают сможем решить проблемы, которые стоят сегодня перед нашим государством. И мы построим страну, в которой сможем родиться мы, наши дети и наши внуки. Именно поэтому сегодня, 24 августа, я праздную День независимости. Потому что нет сомнений, что Украина станет по-настоящему независимым, современным и европейским государством. Может, не прямо сейчас, но точно станет. И для этого я живу и буду жить в этой стране. И над этим я буду работать. Надеюсь, что так будет не только я. С праздником вашего рождения, Николая Больше вам активизма и больше независимости.